Все, наелся, начинает хулиганить. На. Меня зовут иеромонах Василиск. Спасением птиц я занимаюсь столько, сколько я себя сознательно помню. С малых лет, даже вначале не понимая, я освобождал мышей с мышеловок. Не понимая, что они приносят вред, мне их просто было жалко. В деревне у бабушки было жалко, что куры, гуси, поросята томятся в своих загонах, я их выпускал, а потом меня ругали, что они огород потоптали там или еще что-то. То есть мне всегда хотелось их как-то спасти. Когда начал решаться вопрос по реабилитационному центру, то сразу возник вопрос о том, что здесь нужно будет проживать. Я этот вопрос огласил директору природного парка, на что она ответила: мы построим кордон. Кордон – это дом лесника. Но я же не лесник, я священник. На сегодняшний день здесь построены 3 кельи для монашествующих, чтобы они здесь проживали, подвязались в своих монашеских молитвенных трудах и одновременно несли послушание за уходом реабилитационного центра. Пустельга обыкновенная. У него перелом крыла, по всей видимости, что он, наверное, как-то в провода влетел. И вот он теперь с нами живет. Все животные и птицы, которые представлены в нашем реабилитационном центре, не могут быть выпущены в природу, потому что имеют те или иные увечья, которые препятствуют им быть полноценными охотниками в живой природе. В нашем центре эти птицы обрели вторую жизнь. Ведь практически мы их вырвали из лап смерти. Так как мы здесь живем, мы маленькие уже здесь быт начали создавать. Посадили фруктовый сад, у нас есть грядки, с которых мы снимаем урожай и делаем заготовки себе на зиму. Есть у нас уже и свое маленькое подсобное хозяйство. Но как-то здесь не приходится слишком-то расслабляться и унывать. Здесь всегда есть радость общения с природой и радость от этих животных, которые могут такое показать, что невольно забываешь о всех проблемах, которые есть, и радуешься, разделяя с ним эту жизнь.